Ребята, всем привет! Вы на канале Игры Котиков. Сегодня я играю в Adopt Me. И, к сожалению, у меня не записалось видео, где я открывала яйца. Сейчас я покажу инвентарь. Вот такой был. Вот такой вот был инвентарь у меня. Вот. И сейчас я иду открывать яйцо. Я очень надеюсь на легендарку. И, ребята, спойлер, мне в этом видео выпадет аж 2 легендарки. Я была очень рада. Звуки счастья я, скорее всего, вставлю. Так, ребята, кто же нам выпадет? Интересно. Так, у меня, кстати, есть вот таких вот, поэтому мы обязательно купим вот эти вот бырбы, или как они там уже называются. Так, качаемся. Так, ну почти, в принципе, большую часть уже там прокачался. Вот. Кстати, я заберу баксики, все, и кто же там? Кто? Ой, меня... О, ультраредкий робот, классно, потому что, ну, ультраредкий заодно. Вот. Я его поставлю в избранные. Давайте следующее... Так, это не прокачанное. Это тоже не прокачанное, да блин. Вот, это прокачанное. Ребята, у нас началась мини-игра. Вот это вот новая. Нужно слушать Чикатриса, и нельзя слушать этого. А мой питомец, кстати, захотел кушать. Но он еще не откроется вроде бы. Потому что, открою вам секрет, я это озвучиваю только после. Да, он не открылся. Вот. Ребят, сейчас начнется, короче, игра. Ну, давайте. Быстрее, игра. Так, короче. О, флайер, это прикольно. Я могу за это дать вот это, и, блин, началась игра. Ладно. Давайте посмотрим, что же нам скажут. Так, что там? Ага, кровать. Все, я прыгаю на кровать. Чикатриса нужно слушать, ребят. А этого не надо. Так. Ну-ка, это Чикатрис, да, это Чикатрис зеленый. И портал! Вот, все, фух, я выживу 100%. Так, что там следующее? Так, следующий дракон. Полюс. Полюс! Все, я успела. Фух, хорошо, что я успела. Так, ребята, кто же там следующий? Чикатрис. Так. Ой, кстати, я на полюсе могла остаться, ну ладно. Так, ребят, так, все, мы выжили. Ребята, это что там? Это кто говорит? Куда? Все, я не успела, ребята, очень грустно. Я получила 2300, ага, понятненько. Так, куда мы пойдем? О, можно следить, кстати. Просто... их одна все, просто Вероника только. Интересно, она выиграет? Да, она выиграла, все. Она же выиграла? Да, она выиграла, все, ей повезло. Ладно, ребят, мы уже скоро совсем откроем яйцо. Вот. Так. Ребят, я решила вот так затрейдиться, потому что, ну, во-первых, мне кажется, это выгодно, и это будет уже мой 4-й лось, потому что я смогу сделать уже неонку. Ну, если прокачаю. Так, кто мне трейды кидает? Так, я могу дать вот это. Где он? Боже мой. Вот этого. Ну, кого еще? Ну, в принципе, все. Да. Ну, в принципе, да. Что, нормальный трейд? Спойлер, он потом отклонит. Вот. Так, ну давайте привидешек. Еще привидешка. Норм? Интересно, норм? Ему норм или нет? Так, ну, как бы... Все.
Он отклонил трейд. Ребят, и кто же нам выпадет? Давайте, ребят, пожалуйста, Лего, пожалуйста. Пожалуйста. Вы знаете, не выпала легендарка. Мне выпал просто еще вон тут ультраредкий. Ну-ка, Лего, пожалуйста. Лего, что? Ребят, на самом деле я очень рада. И это чисто звуки счастья были просто. Я была в таком шоке. Мне ни разу никогда не выпадала легендарка. Я просто мега рада. Вы сейчас слышали звуки счастья. Это, ребят, я, если честно, была очень долго еще в шоке. Вот. Так, давайте перейдем к следующему яйцу. Вот. Прокачанное яйцо. Оно тут не хочет спать, правда. Так, ну ладно. Все, оно сейчас моется. И кто же нам, пожалуйста, Лего, плиз. Плиз, Лего. Плиз, Лего. ПЖ, Лего. ПЖ. Так, кто же? Верблюд. Ну, в принципе, ничего страшного, нам Лего только что выпало. Вот. Так, следующее яйцо. Оно не прокачанное. Так, это что я показываю? Что я показываю, ребят? Ну, так, ребята, у нас началась мини-игра. Ну, вон та вот старая, которая мини-игра. Вот, старая мини-игра. Прекрасно звучит. Так, ну, давайте. Вот, давайте. Ребята, давайте. Давайте жить дружно вообще. Давайте давать. Так, хорошо. Да что ж никто трейд не принимает-то? Почему? Я сейчас молчать буду все видео. Давайте я буду все видео молчать. О, уже начинается все мини-игра. Ребят, в общем, мне пришлось перезайти. Потому что меня лагало, а мини-игру я прошла. Все нормально. Получила. Да, получила. Так, короче, ребят, следующее яйцо, оно у нас следующее яйцо. Так, ребята, я иду домой. Ой, так, ну ладно. Я, кстати, на кемпинге. Вот, я на кемпинге. Ой. Ребят, легендарочка, приди. Ребят, у нас реально скоро уже скоро вылупится яйцо. Кстати, ребят, я сейчас вам покажу один баг прикольный. Сейчас яйцо вылупится. Сейчас, подождите. Сейчас. Ладно. Ребят, кто же нам попадет? Уже очень скоро оно вылупится, правда. Ну, там баг, типа, можно добавить яйцо в трейде. И еще это, который потом вылупится. Это очень крутой баг. Ну-ка. Что? Ребята, это как? Ребят, это... Я, пожалуй, промолчу. Ребята, вторая Лего, я очень рада была. Ну, в смысле, ну да, я и сейчас рада. Так, у меня кто-то купил это. Так, боже мой, мне никогда не падали Лего. И сейчас 2 раза в одном видео. Давайте покормим его. Так, у меня что, нет еды? Вот, у меня есть еда. Ребята, пожалуйста. Ребята, мне выпало 2 легендарки. Возможно, на 50 подписчиков я что-то прикольненькое разыграю. Да. Возможно, что-то прикольное разыграю. Так. Ну да. И это что-то прикольненькое, будет что-то прикольненькое. Ну, там я разыграю, возможно, несколько пэтов. Вот. А сейчас я прохожу мини-игру. Так, Северный полюс. Я выживу. А может, и не выживу. Я, кстати, спойлер, ребят, спойлер. Я тут умерла на последнем задании. То есть, я почти все прошла. Так, кроватка. Я опять не умру, потому что это только 2-е задание. Ну, я, в смысле, на 7-м умру.
Вот. Ребята, все, я проиграла. Так, короче, все. Пойду. Так, ребят, сейчас мы с вами купим эту вот, короче, нового нашего пэта. Ну, в общем, наверное, вы поняли. Так, бракозябра, он необычный, кстати. Я, конечно, могу коляску купить, но нет. Вот, кабра. У меня их 4. Так, теперь и последнее яйцо. Вот. Так, что? Еще, кстати, тут можно лодочку купить, а я Аню. Ребята, давайте, не знаю, что сделаем. Может, что-то купим тут? Может, мы сможем что-то... Так, сейчас посмотрим. Может, одежду какую-то сможем купить? Так, что-то, по-моему, нет. Что-то, по-моему, мы не сможем никакую одежду купить. Вот. Если, кстати, вы слышите посторонние звуки, то простите. А у нас уже началась следующая мини-игра. Вот. И кто же нам выпадет? Хорошо, если выпадет Лего, то я ее разыграю. Прям 100%. Это кто? А, это, блин. Ну ничего, нам 2 Леги выпало. Ребят, вот такой вот инвентарь, но мы с вами сейчас... Ой, у меня что-то зависло. Но мы с вами сейчас, короче, поиграем, и потом уже... И потом уже всем пока. Ребята, но вы обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, ставьте лайк, отправьте это видео своему другу. Вот. Ну и на этом наше видео, собственно, заканчивается. Вот. Я вас всех очень люблю. И вот, я сейчас пройду. Вот. Ой, я это не прошла. Ребят, я вас всех очень люблю. У меня 30 подписчиков, это очень круто. 50 подписчиков я буду просто праздновать. Вот, все, я прошла. И, ребята, всем пока! Вы были на канале Игры Котиков. Обязательно подписывайтесь на мой канал. И пока-пока!